уже вот в течение месяца, так, запись идет, все готовы. В течение месяца у нас уже идут серии онлайн-мероприятий, приуроченных к 2-летию точки кипения. Якутск – это городской формат. И сейчас, сегодня у нас в гостях Елена Леонидовна, которая будет представлять университетскую точку кипения. Буквально на днях у вас открытие, да, как мы знаем. Думаю, сейчас вы еще более подробно об этом расскажете. Так что, коллеги, кто подключился, передаю слово Елене Леонидовне. Можете начинать. Спасибо, Анастасия. Дорогие друзья, дорогие коллеги, рада вас приветствовать с площадки будущей университетской точки кипения. Мы открываемся официально 27 октября в рамках осеннего навигатора. То есть фактически вот в течение этого периода времени с 15 октября, по-моему, по 15 декабря пройдет осенний навигатор и марафон открытия точек кипения, да, по всей стране, как городских, так и университетских. И мы, конечно, очень рады, что завершены ремонтные работы, очень рады, что пространство технически готово принять участников мероприятий, организаторов мероприятий, наших друзей, коллег и единомышленников. Единственное, конечно, ограничение в это время – это вот меры изоляции, да, которые до сих пор действуют и продлены. И мы надеемся, что все-таки открытие точки пройдет в гибридном формате, офлайн. Будут присутствовать у нас основные спикеры и эксперты. Надеемся, что меры изоляции нам в этом не окажут, не создадут сложностей, да, дополнительных. И надеемся, что к работе площадок присоединятся все вот наши заинтересованные друзья. Вот прежде чем рассказать о планах развития университетской точки кипения, мы хотели бы сделать небольшую экскурсию. Сейчас мы переключимся на другую камеру. Приглашаем вас на виртуальную экскурсию. Супер. Хочется еще отметить, что сейчас есть разные форматы точки кипения. Например, у нас городская, ссылку откроется университетская, а также есть виртуальная точка кипения, которая вот открылась как раз-таки во время пандемии. И там уже спроецирована виртуальная точка кипения, где люди находятся, точнее, да, находятся через свою... Заходит, как в Майнкрафте, можно работать. Дорогие друзья, мы готовы начать. Меня слышно? Да, видим вас, слышим. Да, отлично. Сейчас мы переключимся. Значит, мы располагаемся в корпусе факультета естественных наук. Сюда можно попасть через центральный вход, 4-й этаж, через атриум корпуса факультета естественных наук. В данном помещении располагается оранжерея университета. Да? Вот те, кто ранее бывал в оранжерее университета, они, в принципе, наверное, имеют представление. Точка кипения – это достаточно такое светлое пространство, которое готовится наполниться смыслами. Как мы видим, вот при входе в точку кипения, да, открывается прекрасный вид на оранжерею университета, где размещена коллекция университетская тропических растений, да, и мы видим панорамный вид на город Якутск. Это очень атмосферное, интересное пространство, ну, уникальное для нашего города, в котором действительно вот 9 месяцев в году холод, снег, да, вот совершенно такие экстремальные условия для проживания. Мы надеемся, что в ближайшее время вот уже наш логотип будет ярко сиять. Вот рядом с зоной регистрации у нас расположен малый зал, малый конференц-зал. Здесь очень интересное дизайнерское решение.
Зал рассчитан примерно на 50 человек, на работу 50 человек. Вот как вы видите, как и в городской точке кипения, да, вся мебель значит, предназначена для того, чтобы быстро трансформировать пространство под заявку организаторов мероприятий. Продумали зону для рекреации, и мы надеемся, что вот в этом пространстве на наших балконах точки кипения появится в скором времени кофе-точка. Лишь бы закончились ограничительные меры. Далее, вот очень большой зал представлен у нас примерно на 100 человек. Опять же, есть возможности для того, чтобы объединить это пространство с пространством малого зала, да, вот раздвижная перегородка предусмотрена. Далее, зона для самостоятельной работы. То есть можно пройти, забронировать место, да, и поработать над своим проектом вот в этой зоне. Мы сейчас сюда подводим интернет. Здесь размещено вот основное стриминговое оборудование, да, и в принципе в эфир сегодня точка выходит именно из этого пространства. Двигаемся дальше. У нас на прошлой неделе, по-моему, да, вот был как раз Иван Степанов. Он тоже вел небольшой репортаж и дал нам несколько советов вот по поводу того, какими смыслами наполнить пространство. Иван уже успел побывать, да? Круто. Да, Ваня уже успел. Вот. Здесь у нас расположено два помещения. Это директорская и переговорная. В кабинете программного директора, в принципе, вот у нас два рабочих места предусмотрено. Ну, понятно, что есть совместные проекты, да, и мы с коллегами вот уже будем здесь выстраивать нашу работу. И очень уютная переговорная на 80 человек, также оборудованная необходимой техникой, да, здесь же можно проводить презентацию мероприятий. Здесь цвета стен, как у сгущенки. Да. И вот как раз я хочу нашу экскурсию виртуальную закончить, ну, практически историческим артефактом, да. Это сгущенка, которую нам вручили на защите нашего проекта 20 февраля этого года, да, в точке кипения МИСИС, точка кипения коммуна, где состоялась вот защита данных проектов. Так что, коллеги, друзья, добро пожаловать. Да, уже, в принципе, точечно мероприятия на площадке точки кипения проходят. Коллеги бронируют. Вот буквально сегодня прошел круглый стол по развитию транспортной инфраструктуры, да, и встречи идут с нашими друзьями. Поэтому welcome вот в наше гостеприимное, светлое пространство точки кипения. Сейчас я переключусь на основной зал. Супер. Очень красиво, атмосферно. Я прям мечтаю побывать там. И сама являюсь выпускницей Северо-Восточного федерального университета, финансово-экономического института. И как жаль, что в наше время не было точки кипения. Но это клевое пространство, где будут зависать, наверное, все студенты. Им лишь бы расскажи, что это пространство будет бесплатным и доступным для всех. Я думаю, все сбегутся, и будет такая уже все запланировано на несколько месяцев вперед, надеюсь. Мы тоже надеемся. На самом деле студенты уже заходят, как вы знаете, первокурсники у нас учатся очно, да, и вот те ребята, которые обучаются в корпусе естественных наук, я уж не знаю, каким образом, но узнают, заглядывают, спрашивают, что здесь будет размещаться, что здесь можно проводить. Вчера группа ребят подходила, интересовалась, можно ли провести съемки. Да? Вы знаете, что сейчас идет подготовка к посвящению первокурсников, конференции первокурсников, традиционной конференции, да, которая проводится в университете. Поэтому интерес у ребят есть. Я надеюсь, что действительно точка вот в этом плане организации самостоятельной работы, творческой работы студентов, она будет очень востребована. Анастасия, можно будет, да, сейчас уже переключиться на презентацию, да, нам дадут возможность? Да, конечно.
Вам нужно дать доступ к демонстрации, да? Да. Все, можете попробовать демонстрацию. Видео. Всё, мы запускаемся. Все заработало, спасибо. Мгм. Если посмотреть, да, по карте кампуса, на самом деле точка кипения располагается в очень таком удачном месте. Это интересная действительно точка, да, на карте кампуса, расположенная между корпусом технических факультетов и корпусом факультетов естественных наук. Вообще контингент студентов, которые обучаются в этих двух корпусах, приближается, наверное, к 7 тысячам человек. Вот. И на самом деле данная, скажем так, точка на карте кампуса является местом притяжения, да, для очень активных студентов по самым, на самом деле, востребованным специальностям. Поэтому не случайно выбрана вот эта позиция. И следующий, да, на слайд. И, в принципе, у нас очень такое прекрасное соседство. Это оранжерея университета, которая в ближайшее время также будет трансформирована. Вот, мы ожидаем разработку тоже дизайнерского проекта и надеемся, что оранжерея, вот, сохранив великолепие, да, вот, той коллекции растений, которая здесь представлена, позволит проводить в том числе интересные мероприятия, да, как общественная площадка для города и для университета, ну и как коворкинг-зона для наших проектных групп. У нас прекрасные соседи, которые недавно отметили год со времени своего открытия. Это Дом научной коллаборации Соломонова. Он расположен также в пространстве оранжереи на 3-м этаже. Значит, коллеги очень активно работают как раз по направлению технологического развития, в том числе по проектам ОСИ, НТИ в части развития кружкового движения, да, Junior Skills и так далее. Поэтому мы, в принципе, вот как всегда подчеркивает Анатолий Николаевич, надеемся, да, что вот ребята, участвуя в работе, обучаясь на площадках Дома научной коллаборации, будут подниматься и к нам на 4-й этаж, на нашу площадку, для того, чтобы посмотреть, чем живут студенты, чем интересуются преподаватели, да, и какие проекты мы реализуем. Поэтому мы надеемся, что вот на стыке, скажем так, деятельности вот этих двух площадок, ДНК и точки кипения СВФУ, в принципе, появятся какие-то новые проекты и новые инициативы. Наша точка кипения, как вы видите, размещена на 4-м этаже. И примерно, да, вот после экскурсии уже общее видение, я думаю, у участников встречи сложилось. На самом деле есть планы, вот после запуска этого пространства, как Анатолий Николаевич отметил, да, вот в своем выступлении недавно, что точка кипения станет точкой старта, да, для трансформации всего университета, именно вот в плане, скажем так, обновления пространства, обновления смыслов, и появятся такие же площадки и в других корпусах. То есть мы закладываем, скажем так, идеи для будущего роста и развития, потому что заявки идут, да, если бы была ситуация офлайн, еще вопрос открытый, да, насколько бы мы успевали удовлетворять вот поступающие заявки. Но во многом, конечно, здесь как бы большое значение имеет то, чем будем мы наполнять пространство. Соответственно, для университетских точек кипения, да, вот основная специфика, конечно же, это как раз приземление образовательных проектов и трансформация образовательного процесса в университете. Вообще, как появилась идея по созданию пространства коллективной работы? Да? Мы знаем, что университет с 2010 года, да, приобретя статус федерального университета, начал активно реализовывать, да, новую программу развития на тот момент, 2010 по 2020 год эта программа у нас работала, и достиг многого, перестроив в целом управление научным и образовательным процессом. И
уже вот на этом этапе подключился к реализации проектов, инициатив Агентства стратегических инициатив и Национальной технологической инициативы. В частности, вы знаете, что университет активно работает по движению «Молодые профессионалы» WorldSkills Russia. И у нас есть победители и призеры национальных чемпионатов, да, и даже мирового чемпионата, да, который вот прошел в прошлом году в Казани. Вот с этого момента фактически и с момента открытия городской точки кипения, которую мы от души поздравляем с 2-летием, да, и буквально говоря, мы успели, да, вот к завершению месячника, действительно, посвященного дню рождения городской точки кипения, тоже подключиться со своим мероприятием. На самом деле, согласитесь, да, что достаточно солидная доля участников мероприятий городской точки кипения, организаторов – это как раз студенты и преподаватели университета. Поэтому интерес к этой тематике действительно большой. И вот в прошлом году в рамках летнего острова 1022, который прошел на площадке Сколково, был подписан меморандум о намерениях с нашим университетом, да, где мы, в принципе, решились на открытие подобного пространства, учитывая вот опыт наших коллег из городской точки, этого пространства на площадке университета. В этом году, вот то, что я упомянула, и откуда у нас появился в пространстве артефакт, да, вот эта баночка сгущенки, 20 февраля, вот именно она, у меня сейчас в руках на фотографии. 20 февраля в этом году на площадке точки кипения коммуна мы защитили наш проект в числе 14 проектов. И на самом деле это был колоссальный опыт. Да, вот если кто-то из коллег бывал в точке кипения коммуна, можно посетить и виртуальный, да, тур на страничке вот этой точки в рамках платформы Лидер ID, то это действительно тоже уникальное пространство, да, спроектированное в свое время действительно под коммуну. Вот. И пространство, где, в принципе, вот реализована масса, скажем так, интересных задумок, которые мы планируем, ну, конечно, с какой-то трансформацией, адаптацией, да, применить и в нашем пространстве. Это и смысловые моменты, и какие-то дизайнерские моменты, да, мы надеемся, что вот в этом направлении тоже будем развиваться. Ну и, конечно, большим подспорьем защиты проекта всегда является это поддержка экспертов. Оценка экспертов, рекомендации экспертов. И вот в этом плане я думаю, что наша программа концепция развития точки кипения, да, очень много приобрела. Вот, кстати, на фотографии Алина Яшина, куратор как раз открытия, да, нашей будущей точки. Что на самом деле университетская точка кипения дает университету, стране, региону, бизнесу и непосредственно руководству, да, вуза. Звук как будто пропал. Да, спасибо. Во-первых, да, вот по самому университету. Во-первых, это изменение подходов к разработке образовательных программ. Мы сейчас активно работаем с нашими коллегами, институтами, факультетами, да, которые планируют открытие новых программ. И, в принципе, уже достигнута договоренность с некоторыми кафедрами о том, чтобы провести проектные сессии по разработке данных программ на площадке точки, приглашая вот всех наших индустриальных партнеров, экспертов, да, в разработке контента будущих программ. Это вот первый момент. Кроме того, конечно же, запланирован ряд мероприятий по вовлечению молодежи в развитие технологического предпринимательства. Здесь очень хороший тон и темп работы нам задает студенческий бизнес-инкубатор «Орех», который работает в данном направлении. Запланирован ряд хакатонов, начиная вот от коллег университетского лицея СУНЦ,
колледжа инфраструктурных технологий. Кроме того, вот акселерационные программы студенческого бизнес-инкубатора. Надеемся, что приземлятся, да, на площадку точки. И, в принципе, нас пока сдерживают только ограничительные меры. Уже коллеги начинают немножко сдвигать графики, да, вот их в связи с тем, что меры продлеваются. Кроме того, мы надеемся, что на площадку точки приземлятся проектные стратегические сессии, все, что касается вот как раз вопросов развития университета. В этом году университет приступил к разработке новой программы развития на период до 2025 года. И здесь хотелось бы отметить, что основным приоритетом вот в повестке новой программы развития являются как технологическое развитие, так и устойчивое развитие Севера и Дальнего Востока. В связи с этим, вот кроме, скажем так, ядра активностей, направленных на реализацию НТИ, у нас будет предусмотрен свой трек, направленный как раз на реализацию проектов, инициатив по устойчивому развитию Севера и Дальнего Востока. Ну и, конечно же, по устойчивому развитию университета. Да? Университет в этом плане имеет достаточно большой опыт. Вы, наверное, слышали, да, что с университетом Хоккайдо совместно у нас реализован был проект «Устойчивый кампус», в рамках которого как раз рассматривались вопросы применения современных технологий, да, энергосбережения, зеленых технологий при управлении кампусом. Вот. Еще одна идея, да, вот, которая, в принципе, объединяет, наверное, все университетские точки кипения, это приземление отдельных дисциплин, модулей, новых образовательных программ, которые требуют, ну, наверное, скажем так, другого подхода, да, к пространству, к образовательному пространству, возможность выходить на онлайн-связь с партнерами, с экспертами, да, возможность работать в проектных командах. Для этого, в принципе, точка кипения оборудована всем необходимым, флипчартами, трансформируемыми, как вы видели, столы и прочее, да, что позволяет, в принципе, очень быстро из лекционного пространства перестроиться, перейти к групповой работе. Ну и, конечно же, точка кипения активно участвует уже вот с прошлого года, да, как только проектов «Университет-20». В этом у нас есть определенные достижения, чуть позже тоже подробнее скажу об этом. У нас приземлился проектно-образовательный интенсив. Спасибо здесь большое еще городской точке кипения и IT-парку за то, что, в принципе, создали условия провести второй такт интенсива на своих площадках. Вот. И, кроме того, мы, в принципе, организовываем, да, и помогаем коллегам и студентам принимать активное участие в конкурсах университета 2035. В частности, вот в этом году у нас ребята обучились по программе «Цифровые волонтеры» и получили соответствующие сертификаты, да, успешно завершив обучение. Вот что касается взаимодействия с нашими партнерами индустриальными, с органами власти, здесь университет, в принципе, имеет достаточно большой опыт. Да, мы знаем, что активно работают наши коллеги с муниципальными образованиями, с главами муниципальных районов, активно работают с руководителями компаний, да, различных. Но тут даже больше, наверное, скажем, как бы в чем будет заключаться вклад точки, да? Вот буквально сегодня, как я уже отметила, да, приземлился круглый стол по развитию транспортной инфраструктуры. Мы как раз выступили площадкой, где можно было спокойно провести переговоры, да, с коллегами. Это номер раз. Ну и во-вторых, мы надеемся, что это будут не только точечные мероприятия, да, а что благодаря им, в принципе, будут выстраиваться новые треки, да, взаимодействия с нашими партнерами. Ну и, конечно же, для руководства университета в первую очередь мы надеемся, что точка кипения позволит реализовать в рамках проектных стратегических сессий вот те проекты трансформации, которые вошли в новую программу развития университета.
И здесь я бы хотела отметить очень большой потенциал платформы Лидер ID, да, которая позволяет вот эти все коммуникации, все активности фиксировать, анализировать, да, и видеть, как все это будет изменяться. Значит, по направлениям работы точки кипения, да, вот на этом слайде представлены наши ключевые задачи, на которых я, в принципе, уже остановилась. И, кроме того, те сквозные технологии и рынки НТИ, на которые университет сегодня делает ставки, ну, учитывая, что у нас есть определенный задел вот в этих направлениях. И здесь я бы хотела вот обратиться к участникам, да, и к студентам, преподавателям, предпринимателям, да, которые подключились к нашей встрече, проявить активность и выйти с предложениями, да, на нашу площадку, чтобы подключиться к тем проектам и мероприятиям, которые будут проводиться на нашей точке кипения. Как вы знаете, сейчас рынки НТИ проходят перезагрузку. Да, от НТИ 1.0 мы переходим к формату НТИ 2.0. Появляются новые рынки. И, в принципе, вот для таких рынков, как, например, GameNet, HomeNet, SportNet, да, университет, в принципе, тоже мог бы в будущем заявиться. Ну и кроме того, основная цель, скажем так, вот всех университетских точек кипения – это объединить науку, образование и бизнес. Согласитесь, что в университетах работают больше исследователей, больше преподавателей, да, и вот трек, скажем так, связанный с развитием технологического предпринимательства, он все-таки требует, скажем так, пересмотра, перезагрузки, да, и мы надеемся, что как раз на площадке точки кипения появятся активности, которые позволят ребятам, студентам разрабатывать стартапы, участвовать в проектах, нарабатывать именно вот предпринимательские компетенции. Поэтому мы очень заинтересованы в сотрудничестве с предпринимательским сообществом, да, и надеемся, что совместно с городской точкой кипения нам это удастся. На этом слайде представлены, в принципе, вот сообщества, да, на работу с которыми точка ориентирована. И здесь мы очень надеемся, что университетская точка кипения станет такой песочницей, да, для прежде всего образовательных проектов, предпринимательских проектов, которые в дальнейшем будут подключаться к и, в принципе, вот все институты развития проводят очень большую работу. Мы знаем, что есть технопарк, IT-парк, территория опережающего развития, бизнес-инкубаторы, да? Акселерационные программы запускаются. И вот в этом ключе на самом деле достойную позицию, может быть, даже в самом начале, обеспечивая вход наших талантливых студентов, преподавателей для участия вот в этих проектах. Вот немного тоже останавливалась до этого, да, в рамках Летнего острова, подписывая соглашение, меморандум о намерениях по сотрудничеству, университет, кроме того, подписался на ряд сервисов университета НТИ 2035, и некоторые позиции мы, в принципе, уже успешно реализуем. Да? Это не только вот в рамках движения «Молодые профессионалы», да, участвуем в чемпионатах и готовим наших студентов, да, по развитию компетенций, в том числе и Future Skills. Как вы знаете, что у нас в университете создан Международный центр развития перспективных компетенций Future Skills NEFO. Вот. И, кроме того, осваиваем как раз технологии университета 2035, в частности, все, что касается наполнения цифровой платформы контентом и анализа цифровых следов. Вот в прошлом году у нас, в принципе, успешно завершился, но, правда, не в марте 2020 года, как мы планировали, а в мае 2020 года, да, в связи с ограничительными мерами, первый проектно-образовательный интенсив
по модели университета 2035. И мы с ребятами до сих пор на связи, с ребятами, которые дошли до конца, несмотря на то, что онлайн-обучение уже в рамках третьего такта, скажем так, серьезно сбило наш темп работы, но тем не менее дошли до конца, мы с ними на связи, и они очень здорово откликаются на вот наши новости, на объявления о конкурсах, да, и посещают встречи там, где только возможно. Я надеюсь, что вот из таких событий, из таких образовательных активностей действительно будут рождаться вот новые сообщества, новые команды. Хотелось бы представить кратко команду «Точки кипения» университета. Нашим куратором является Александр Ильин, проректор по внеучебной работе и молодежной политике университета. Он как раз курирует все вопросы, связанные с дизайном, ремонтом, запуском точки, да, вот все наши орг-моменты. Лидером точки является Николай Долгунов, председатель правления Алмаз-Эргенбанк. Кстати, я хотела бы анонсировать, что Алмаз-Эргенбанк как раз подключается к работе на площадке университетской точки, чтобы запустить свой такой партнерский трек. Я думаю, что это будет интересно, и в плане вот как раз работы с населением, да, обучения населения финансовой грамотности, обучения предпринимателей и так далее. Да, вот сейчас все эти форматы обсуждаются. Мы буквально вот на прошлой неделе, да, по-моему, да, Максим? На прошлой неделе мы наконец-то появились в Инстаграме. Можно уже следить за нашими новостями. Пожалуйста, подключайтесь. И если будут какие-то вопросы, пишите на нашу электронную почту. И наши контакты, в принципе, на сайте и в соцсетях, они тоже в ближайшее время будут доступны. То есть если будет необходимость, welcome. Единственное, конечно, пока до официального открытия у нас немного ограничен, скажем так, административный интерфейс на площадке Leader ID, поэтому если вы хотите провести даже онлайн-мероприятие, да, с трансляцией из точки, вам лучше выйти на нас. Вот, и мы уже поможем его запустить с помощью нашего административного интерфейса. Ну и буквально вот после 27 октября уже любой организатор может спокойно направлять заявку на проведение мероприятия. У точки кипения, благодаря вот поддержке университета, отдельный есть свой Zoom-канал. Кроме того, есть резервные каналы, которые предоставляет сама вот федеральная сеть. Спасибо. Супер. Так, участники, если у вас есть вопросы, пишите активно в чат, мы их зададим Елене Леонидовне. Так, я тут вижу, у нас подключились студенты. Давайте рассмотрим такой вариант, когда как студент может попасть в пространство. И учитывая вот настоящее время, что они могут делать в рамках пандемии. Ну вот, да, действительно, как мы уже сегодня не раз отметили, да, ограничительные меры. На сегодняшний день, конечно, вот в связи с коронавирусной инфекцией, скажем так, перемещения между учебными корпусами, даже внутри университета, да, они очень ограничены. То есть студенты, обучающиеся, например, в учебно-лабораторном корпусе, они не смогут попасть в корпус факультетов естественных наук. Ну, я думаю, что это нужно как бы принять, как оно есть, да, и немножко потерпеть, пока вот наша статистика не начнет нас радовать, и действительно беречься, да, все меры предпринимать. Но онлайн уже можно встречаться. То есть если вы планируете провести мероприятие, пожалуйста, направляйте нам заявки. Мы свой тоже вот календарь ведем, да, таймлайн свой ведем, в принципе, и можем выделить канал на проведение, например, заседания студенческого научного кружка, да, на проведение заседания какой-то проектной группы. Но понятно, что на этой встрече будет присутствовать, ну, как это обычно в офлайн точке бывает, да, администратор точки. То есть в любом случае вы совсем одни не останетесь, но вы можете поработать. И, в принципе, мероприятие будет заведено на платформу, да, описание, ваши спикеры, вот вся ваша информация, она вам будет доступна для того, чтобы ее потом проанализировать и использовать. Так что добро пожаловать. Отлично.
То есть система отметки, как у нас в городской точке кипения, точно такая же, да, получается? Да, да, точно такая же. Мгм. Ну вот в полную, скажем так, 100% функционал будет доступен организаторам мероприятий после 27 октября. Мгм. Понятно. Так, ну тут я вижу, у нас есть студенты, которые еще не зарегистрированы на сайте Лидер ID, поэтому на заметочку вам, скажем так, нужно обязательно зарегистрироваться, чтобы быть участником официально, и чтобы в вашем цифровом следе обязательно накапливались баллы. Так, еще насчет у меня вопрос по коворкингу, то есть когда снимут ограничительные меры, насколько у вас есть места для коворкинга, и то есть любой студент может прийти поработать, да? В принципе, у нас вот для самостоятельной работы это точно 7 есть, скажем так, столиков, ну, если учитывать, что необходимо вот использовать ноутбук и так далее, да, 7 столиков на балконной зоне, да. Кроме того, есть пуфы и переносные столы, если необходимо, да, там тоже посидеть в уголочке. Вот. Дополнительно поставить мебель мы можем, да. У нас есть запасы дополнительных, скажем так, сидячих мест, которые можно тоже перемещать, в том числе, если будет возможность как-то скажем так, трансформацией оранжереи, да, то некоторые, в принципе, и в прошлом году университет там уже проводил, да, вот, например, Анатолий Николаевич встречался с лидерами научного сообщества, да, научных студенческих кружков, с молодыми преподавателями, это как раз было на площадке оранжереи. То есть постепенно мы будем осваивать и это пространство. Ну и кроме того, если у вас круглый стол, заседание научного кружка, можно бронировать и сами залы. То есть, в принципе, возможностей много. Было бы Мгм. желание и, скажем так, навыки, вот как Анастасия совершенно верно отметила, навыки работы на платформе Лидер ID, да, хотя бы для начала действительно зарегистрироваться. И меня порадовал, кстати, вот весной, по-моему, коллеги проводили, да, из городской точки вебинар по функционалу этой системы, да, там очень много возможностей и для организаторов Да. мероприятий, и для экспертов, и для участников. То есть вы видите свою историю, вы видите вот все мероприятия, которые проходят онлайн, да, в сети точек кипения, вы можете найти экспертов для себя, да, для своих проектов. Ну, это вообще, конечно, супер платформа. Даже трудоустроиться можно. Сейчас как раз-таки, да, благодаря нашей платформе, скажем так, Лидер ID, Мегафон ищет для себя, чтобы закрыть вакантное место. Вот, то есть таким образом тоже можно использовать сервис. Так, и еще у меня был вопрос. Примерно какого формата мероприятий вы ориентируетесь? Вот у нас, например, есть табу на политические мероприятия, религиозные, то есть и коммерческие. Такого формата мероприятий вот у нас табу, нельзя никак. Вот. А у вас есть ли такое? Да, вот у нас есть действительно ограничения, но это, в принципе, как бы одно из основных требований для всей, да, сети точки Да. кипения, да, это как раз запрет на проведение мероприятий политического, религиозного, коммерческого характера. Но здесь еще хотелось бы отметить, что вот, допустим, для университетских точек, да, основная задача – это трансформация образовательного процесса. Да, это, скажем так, внедрение новых образовательных форматов. Их на площадке точки кипения как раз можно обкатать. И, в принципе, вот у нас достаточно коллеги интересно, активно работают. Да. Мы знаем, что есть традиционные в высшей школе, в университетах форматы как бы проведения занятий, такие как, например, лекции, семинары, практикумы, да, то сейчас мы уже обсуждаем, как можно, скажем так, изменить подходы в части организации групповой проектной работы,
Это во-первых. Во-вторых, как можно трансформировать образовательные программы, включая различные интенсивы, в том числе образовательные интенсивы. Как можно изменить форматы проведения традиционных совещаний для административно-управленческого персонала и для вот, научно-педагогических работников, да, вот как раз запуская, скажем так, активную совместную работу по генерации новых идей, да, по разработке новых проектов, то есть рабочие интенсивы, мы надеемся, появятся, да, уже на нашей площадке. И самое главное, вот, может быть, небольшая такая изолированность, да, площадки вот в этом пространстве, вот вы видели, да, мы зашли из коридора, с одной стороны, как раз позволит решить вот эту вот, скажем так, задачу погружения вот в этот творческий процесс, потому что атмосфера здесь совершенно другая. Совершенно другая. И мы надеемся, что таких пространств действительно в университете станет больше. И вот с точки зрения форматов работы, да, вот по крайней мере из тех, что коллеги заявили, мы видим, часто упоминается это хакатон, это точно. Далее дискуссии, дискуссионные площадки, да, и мы очень рады, что стали появляться уже интенсивы, то есть коллеги уже познакомились примерно с форматом, да, кстати, вот Томский госуниверситет же провел прекрасную работу, да, издав атлас форматов сети точек кипения, где описал как раз требования, да, к форматам мероприятий основные, какие есть интересные идеи, да, вот в отдельных точках, которые стартовали, и, в принципе, их можно тиражировать. Вот в этом плане мы надеемся, что наши форматы станут более разнообразными и как-то вот, скажем, позволят стимулировать творческую энергию, рождение новых идей и действительно такое вот общение, которым, в принципе, всегда славились университеты. Да? Это вот дух академической свободы, дух диспутов, вот, аргументации и так далее. Отлично. Так, но есть ли вопросы у участников? Пока в чате мы не видим. На самом деле очень круто, что открывается университетская точка зрения, действительно, даже побывав на онлайн-экскурсии, скажем так, вот чувствуется такое свежее дыхание, и если бы я была преподавателем либо студентом, я бы хотела, чтобы мои лекции, все пары проходили именно на площадке точки кипения, потому что все-таки пространство, в котором ты находишься, оно тоже очень сильно влияет на включенность, заинтересованность элементарного студента. Да, пространство, оно может, как говорится, и вдохновлять, да, и рассеивать внимание. Вот. И как вы, наверное, ну это тоже, да, свойство пространства. Но и с другой стороны, вот, скажем, что вот важно, да, скажем, вот с точки зрения появления таких пространств, да, они позволяют на самом деле немножко вот переключаться. Да, научиться переключаться. И я очень надеюсь, что вот мечта Анатолия Николаевича, да, что когда человек заходит в точку кипения, он должен попасть в будущее. Угу. И когда мы вот только вот приступали к проектированию точки кипения, к ремонтным работам, значит, общались с нашими техническими специалистами, да, вот мы позвонили Ивану Степановичу, сказали: Иван, можно мы придем на экскурсию? Угу. Вот. И когда мы пришли на экскурсию, мы говорим: вот здесь будущее. Вот мы должны попасть в атмосферу будущего. Вот так оно должно быть. Вот это решение не пойдет. Мы не должны на него соглашаться. Должно быть именно ощущение перемещения в будущее. Да? То есть это важный момент. Но пока вы видите, да, что у нас пока прозрачные стекла, да, пустые стены, да, мы пока вот только начинаем заказывать смысловые схемы, да, из смыслохранилища IC. Ребята, которые работают над треками, они уже как-то продумывают, где вот будет уголок для их трека, для их идей, да. У нас обязательно появится уголочек для вот целей устойчивого развития
которые были утверждены в 2015 году Организацией Объединенных Наций, да, чтобы вот транслировать идеи устойчивого развития как можно большему, да, количеству наших единомышленников, друзей, да, посетителей точки, участников мероприятий. Потому что мы искренне считаем, что это важно. Да? И очень надеемся, что вот благодаря участию студентов, преподавателей точка наполнится новыми смыслами, и каждый найдет в ней вот свой какой-то любимый уголок, где приятно начать утро, закончить вечер, ну и плюс еще встретиться, пообщаться, обсудить, да, вот новые какие-то идеи. Да, в этом плане у вас точно будет спрос. Так, вопросов нету, давайте тогда уже перейдем к завершению. Спасибо большое за замечательную экскурсию и за то, что рассказали про концепцию точки кипения. И мы очень, вся команда, наверное, точки кипения, городской точки кипения, рады, что открывается университетская точка кипения. И очень надеемся, что эта площадка, на самом деле, это не просто пространство, а это меняет сознание людей. Ну, более глобальные, скажем так, миссии, заложенные в саму точку кипения. И действительно это станет таким шагом для того, чтобы включить и студентов, и преподавателей в повестку платформы MPA. Вот, потому что человек со стороны, он не особо включен на самом деле. Вот. Спасибо большое, Елена Леонидовна, за экскурсию еще раз. Надеемся, что мы будем активно сотрудничать. И после снятия ограничительных мер я обязательно приду к вам, чтобы посмотреть на пространство. Спасибо, Анастасия. Очень всех вас ждем, друзья. Спасибо за участие, за интерес к точке кипения. И вот как Анастасия отметила, да, точки кипения – это не только пространство, да, стены, да, мебель, какие-то возможности технические. Точки кипения – это прежде всего люди. Это, наверное, самое главное. Да. И, честно говоря, мне иногда очень грустно выставлять фотографии и в Инстаграм, и в презентации, где вот пока нет людей. Да, прежде всего люди. Вот, и мы вас очень ждем. Все, спасибо большое. Удачи в реализации вашей точки кипения. На самом деле сейчас мы видим, что уже действительно очень клевая площадка открылась. И осталось пару моментов по дизайну, наверное, да? Вот. Все. Спасибо большое. Всем до свидания. Хорошего дня.